Российские войска продолжают операцию по уничтожению террористических баз в Чечне. Для того, чтобы не оказаться в низинах под прицельным огнем террористов, в некоторых местах войска пересекли административную границу Чечни с другими регионами России. Сегодня утром федеральные войска в течение 40 минут вели огонь из танковых орудий по окрестностям селения Бамут в Чечне. Накануне внутренние войска заняли село Бороздиновка, примерно в 3 километрах от границы с Дагестаном. Это первый населенный пункт в Чечне, взятый федеральными войсками. По другим направлениям подразделения вооруженных сил также перешли административную границу на глубину до 5 километров. То, что делают российские войска, они делают для обеспечения выгодных в тактическом отношении позиций и воспрещения какого бы то ни было проникновения террористических формирований, групп и группировок на территорию соседних субъектов Российской Федерации. И эту задачу они выполняют успешно. Российские власти не считают сам факт пересечения административной границы Чечни чем-то существенным. Чего мы хотим? Где мы хотим создать этот пояс безопасности, если мы вообще его будем создавать? На своей собственной территории? И ждать, пока они опять придут в наши села, захватят села Дагестана, либо в Ставропольском крае, и опять будем бомбить своих? Свои родные дагестанские села бомбить будем? Так что ли? Военные говорят, что у них нет планов занять всю территорию Чечни. Наращивание сил они объясняют созданием вокруг мятежной республики глубоко эшелонированной зоны безопасности. Она включает в себя 3 рубежа. Первый рубеж, который занимается войсками внутренних войск и структурами органов внутренних дел. Ее задача – обеспечить жесткий, системный контроль за всеми и всем, что переходит с той и другой стороны в том и другом направлении. Второй и третий рубеж занимают подразделения российских вооруженных сил. Тем временем федеральная власть приступила к формированию чеченского правительства в изгнании. В пятницу Владимир Путин встретился с депутатами чеченского парламента, избранного в 1996 году и впоследствии распущенного президентом Масхадовым. Это единственный законный орган власти, избранный по российским законам. Все остальные органы власти, которые сформированы в Чеченской Республике Ичкерия, они являются легитимными, мягко говоря, весьма условно, потому что избирались не по законам Российской Федерации. Чеченский парламент возобновил работу. Пока депутаты будут заседать в Москве. Вскоре они надеются переехать в родную Чечню. Но для этого под контроль федеральных войск должна перейти существенная часть территории мятежной республики. Игорь Синякевич, ОРТ. Бандиты продолжают свою излюбленную тактику, а именно они прикрываются женщинами и детьми, прячутся в населенных пунктах. Мирное население, все, кому это удается, бегут от боевиков, чтобы не оставаться их заложниками. Это вызывает скопление беженцев в Ингушетии. По некоторым данным, многие террористы, также пользуясь гуманизмом российских властей, размещают в Ингушетии свои семьи, чтобы потом вернуться на свои террористические базы. Эта часть автотрассы проходит по Чечне. До блокпоста, разделяющего Чечню и Ингушетию, 200 метров. Говорят, что машины выстроились на 20 километров. Этот мужчина поехал в Ингушетию один. Он хочет найти место, куда сможет перевести всю семью. С 6 утра стоим. С 6 утра? Да. Ну и сильно продвинулись за 6. Ну, сюда до поста дошли. Сколько еще там? Не знаю, как получится. Надо поехать, вернуться обратно. Семьи еще там остались. За час через кордон проходит около 150 человек. Некоторые водители под шумок пытаются проскочить через блокпост или объехать его по полю. Поэтому зачастую здесь можно услышать выстрелы. Офицеры 7-е сутки здесь находятся, без смены, прямо на посту здесь. Значит, отдыхают в течение 4 часов, поспят и заступают снова на дежурство. Также и смена блокпостов. На 500 метров вглубь Чечни, прямо в поле, лагерь беженцев. Здесь те, кто наскоро собрал вещи и пошел в сторону Назрани. Сегодня эти люди просят ингушские власти переместить лагерь на территорию Ингушетии. Считают, что там безопаснее. Мы живем чтобы создать полигон, что ли, живем на своих участках. С водой в лагере перебоев нет. Не хватает пищи, теплой одежды, палаток, лекарств. Многим вновь прибывшим сюда приходится спать на земле. Был больной с инсультом. Отвезли, но инсульт не свежий был, и она у нас скончалась по дороге даже. Вот женщина, у нее гипотония, как она говорит со слов, но сейчас давление 160 на 100.
угроза инсульта. А вчера говорят, что серьезно здесь роды были? Да, были роды, родили мальчика. Жители лагеря проходят регистрацию прямо здесь. Почти все беженцы уверяют, что никто из них никогда не видел боевиков. Но один из мужчин, попросив не снимать его, рассказал, что ночью в лагере уже были вооруженные люди и требовали переселенцев вернуться. Еще рассказали о том, что некоторых мужчин отпускают устроить свои семьи в Ингушетии. Позже они должны вернуться в отряды, расположенные в Чечне. Сейчас дорога для беженцев открыта только в Ингушетию. Соседние Северную Осетию и Ставропольский край их в ближайшее время не пустят. Это место считается административной границей между Северной Осетией и Ингушетией. Ежедневно после полудня здесь собирается большое количество чеченских беженцев, прибывших из Назрани. Однако к концу дня большая их часть так и не пересечет пограничный район, и беженцы будут вынуждены вернуться обратно. Глава Республики Ингушетия считает, что власти пограничных с Чечней районов, которые закрыли свои земли для беженцев, нарушают федеральный закон. Дагестан не пускает, Ставрополь не пускает. Куда им идти? Ингушетия пускает и будет пускать. Кто бы это ни был. Это здание автовокзала в центре Назрани. Здесь ночуют те, которым не досталось в городе никакого жилья. А это ворота в районную миграционную службу. Ее сотрудники отдают свои служебные кабинеты под ночлег для одиноких стариков и женщин с детьми. И в служебном помещении, и в контору, и в больнице, и на ЖД вокзалах. То есть они везде. Мы на ночь открываем вот эти свои служебные помещения, убираем столы, стулья, освобождаем им комнаты и запускаем детей, одиноких людей. Большинство жителей Назрани уже поселило у себя в домах семьи из чеченских городов, деревень. За последние дни столица Ингушетии Назрань стала местом, куда стремится большинство беженцев из Чечни. В ближайших к чеченской территории районах можно услышать, как федеральные силы бомбят скопления боевиков. И поэтому жители Ингушетии стали одними из первых, кому постепенно приходит чувство страха перед наступающей войной. Илья Филиппов, Кирилл Бутырин, Андрей Клоков, ОРТ. Ни Грузия, ни Россия не признают выборов президента Абхазии. Тем не менее, выборы властей сепаратистов в этом регионе важны для России. Сепаратизм в Абхазии был прежде поддержан российскими властями и одновременно отрядом Шамиля Басаева. Сегодня грузинские власти обвиняют Абхазию в нелегальных поставках оружия террористам в Чечню. Согласно закону о выборах, президентом Абхазии может быть избран любой гражданин не моложе 35 и не старше 65 лет. Единственное главное условие – он должен быть абхазом по национальности. Эти выборы безальтернативные. Единственный кандидат – нынешний лидер республики Владислав Ардзинба. Это его последний президентский срок, так как, согласно Конституции, никто не может руководить республикой более 2 сроков. Одновременно с выборами в Абхазии сегодня проводился референдум по Конституции 1994 года, которая провозгласила Абхазию независимым государством. И хотя официально подсчет голосов еще не закончен, исход и выборов, и референдума уже ясен. Президентом вновь стал Владислав Ардзинба. На референдуме основная часть проголосовала за независимость. По сути, это означает, что Грузия и Абхазия в ближайшее время вряд ли смогут договориться. Когда вопрос идет о взаимоотношении двух государств и двух народов, естественно, предложения должны быть с двух сторон, а не с одной стороны. Не Грузия должна предлагать условия Абхазии, а Абхазия со своей стороны должна предлагать условия. Это взаимно должно быть. Мы никаких уступок со стороны Грузии не ждем. Я думаю, самое главное – это воля народа. Эти выборы и референдум сразу же вызвали раздражение как в Тбилиси, так и в Москве. Российский МИД немедленно выступил с заявлением о том, что действия абхазских властей неприемлемы и незаконны. В Тбилиси же вообще предпочитают не обсуждать выборы в Абхазии, так как считают ее частью единого грузинского государства. Кроме того, по мнению грузинской стороны, большинство населения покинуло республику еще во время войны, и поэтому выборы не могут считаться легитимными. Абхазское руководство выдвигает контраргументы. Более половины населения, которое было обозначено по переписи 1979 года, присутствует, не более половины, а около 60%. Из них 60% от них это избиратели. 9 сентября российское руководство сняло ограничения по въезду-выезду на российско-абхазской границе. Право пересекать границу по реке Псоу получили не только старики и женщины, но и мужчины призывного возраста. И в Сухуми, и в Тбилиси это немедленно расценили как первый шаг к снятию экономической блокады против Абхазии. Однако уже сегодня Россия вновь ввела на границе ограничения. Причины две – выборы, которые Россия не признает, и опасность появления в Абхазии чеченских боевиков. Пограничный вопрос приобрел особую остроту после начала боев в Дагестане. Российские силовики заявили о возможных поставках оружия в Чечню через 80-километровый участок грузино-чеченской границы. Раньше его охраняли российские пограничники, теперь грузинские. Контроль в этой горной, труднопроходимой местности действительно очень слаб.
Но грузинская сторона указывает на других виноватых. Действительно, оружие, которое поступало в Чечню, поступало с помощью тех людей, которые сами распространяют эти информации. Это российские пограничники. Это все оружие и боеприпасы поступали через Абхазию. И из других российских баз, находящихся на территории не только Грузии, но и вообще того региона. Абхазская сторона отвергает эти обвинения. Люди элементарные, большие политики должны знать карту Кавказа, Северного и Закавказья. Между нами и Чечней по горам 700 километров границы, до границы Чечни. Если оно идет из Абхазии, значит оно идет или через Россию, или через Грузию. Другого пути у нас нет. Буквально накануне выборов в Абхазии в Тбилиси приехал вице-президент Чечни Ваха Арсанов, который выступил с откровенно агрессивными заявлениями в адрес России. А Россию, как говорится, добро пожаловать в ад, российскую армию. Мы их приветствуем. Пусть идут. Мы не будем тебя теперь брать в плен. Мы не будем их блокировать. Мы не будем их сопровождать на автобусах. Мы будем их уничтожать. Арсанов приехал в Тбилиси для продолжения лечения позвоночника. Но настоящая цель – уговорить Эдуарда Шеварднадзе быть посредником на российско-чеченских переговорах. Впрочем, в эти переговоры сейчас никто не верит. Иван Коновалов, Михаил Сотников, Михаил Рыбакидзе, ОРТ, Грузия и Абхазия. Реплика Вахи Арсанова, несомненно, укрепляет аргументацию российского правительства. Это еще одно подтверждение того, что нет нужды вести переговоры не только с террористами, но и с так называемыми официальными властями Чечни. Наш опрос общественного мнения еще более сенсационный, чем в прошлый раз. Продолжается рост доверия к премьеру Путину. Но давайте обо всем по порядку. Фонд «Общественное мнение» провел для нас опрос населения России. Первый вопрос. Назовите известных политиков, которые, независимо от личных качеств, близки к вам по политическим взглядам. На первом месте остается Евгений Примаков, хотя политическое доверие к нему упало с 35 на прошлой до 31% на этой неделе. На втором месте Геннадий Зюганов, 18%. Вплотную к нему Владимир Путин. Земные операции он должен быть 1000 раз взвешен. По многим параметрам, учитывая в том числе и ошибки прошлого. Сегодня для этого в полной мере почва и идеологическая, и военно-стратегическая, и социально-психологическая, я считаю, не подготовлена. Поддержка со стороны населения Чечни и готовность армии – это главные вопросы. Применяется сегодня или нет высокоточное оружие, об этом мы знаем только со слов генерала. Мы будем отрабатывать варианты боевого применения нового оружия. Поэтому будет проверяться и «Акулы», если такая операция будет. Будут проверяться и другие системы и комплексы. В том числе и модернизированный МиГ-29 СМТ, МиГ-29 ЛБТ, Су-24 модернизированный Су-25. Ну, Су-25 и сейчас летает уже модернизированный, достаточно хорошо себя показывает. Так что у нас сомневаться не приходится в тех вариантах, которые мы наработали. По рассказам солдат, продвигающихся по Чечне, ожесточенного сопротивления они пока не встречают. В Грозном разработали план обороны и объявили всеобщую мобилизацию. Беженцы говорят, что бегут от войны в целом, и от террористов, и от ракетно-бомбовых ударов. Там русских еще очень много. Они все в подвалах сидят, старики, немощные. Те, которые действительно, наверное, нигде не значатся даже. Надо как-то действительно вот об этом тоже не умалчивать, а говорить, что русских там еще очень много. Вот как пес вот здесь вот сидеть на асфальте, вот, и когда с каждой минутой все холоднее и холоднее. Эти дети, мне было очень тяжело эту ночь ночевать. Мне очень трудно было ночевать эту ночь на улице. Я не пес, я не собака, я не какой-нибудь бомж. По информации военных, людей из Чечни боевики сознательно вытесняют. Мы не выводим из строя объекты жизнеобеспечения Чеченской Республики, потому что мы исходим из того, что более 80% населения Чеченской Республики – это мирные люди, которые хотят жить спокойно в мире и которые не приемлют бандитов, террористов. Поток противоречивой информации огромный, много оценок и комментариев. Очевидно, что сегодня успех любых действий на 50% будет зависеть от того, каким образом власти сумеют объяснить происходящее. Но самое главное, конечно, смогут ли военные обеспечить проведение задуманных операций. Александр Хабаров, телекомпания НТВ.
Действия российских властей на границах Чечни вызвали разноречивую реакцию политиков. Некоторые из них безоговорочно поддерживают жесткий курс, избранный правительством и военными. Другие поддерживают авиаудары по базам террористов, поддерживают создание санитарного кордона по всему периметру границ, административных, я подчеркиваю, границ Чечни, но выступают против наземной операции. А третьи, их меньшинство, считают, что лучше вообще сейчас не трогать Чечню, и особенно критикуют решение правительства практически признать единственной законной властью Чечни парламент, избранный в декабре 1995 года, когда большая часть чеченской территории была занята российской армией. По мнению этих критиков, уж больно напоминает это неуклюжие попытки властей привести к власти Автурханова и его сторонников в 1994 году, накануне начала широкомасштабной войны. Дай бог, чтобы у военных все получилось, чтобы больше с территории Чечни не исходила угроза терроризма, потому что риск велик. Страшно жить, зная, что в любой момент фанатики подложат бомбу в подвал твоего дома или взорвут грузовик с гексогеном у тебя под окнами. Но страшно и другое, если опять у военных не хватит сил и средств, если опять завязнем в Чечне, если опять будут жертвы, опять пойдут похоронки, если опять у властей не хватит политических ресурсов довести дело до конца. И вот тут риск особенно велик, потому что центральная власть несравнимо слабее, чем была в 1994-м, не говоря уже о том, что на носу парламентские, а затем и президентские выборы. И фактор политических интересов с каждым днем будет только усиливаться. Тему продолжит наш корреспондент Александр Абраменко, который в последние несколько дней работает в приграничных с Чечней районах, там, где особенно сильна память о предыдущей чеченской войне. Он встретился с двумя ключевыми фигурами тех событий – генералами Анатолием Куликовым и Константином Пуликовским. 3 года назад российская армия бесславно покидала территорию Чечни не под звуки победных маршей. Солдатам и офицерам приходилось выслушивать в свой адрес упреки. Их попытки как-то оправдаться заглушались голосами тех, кто восторженно рисовал перспективы хасавюртовских мирных соглашений. Политики отказывались выслушивать доводы генералов, считавших, что договор нарушает как минимум один основополагающий принцип любой войны. Враг должен уничтожаться. В противном случае, рано или поздно, именно он заставит вас вернуться на поле брани. Как говорят люди в погонах, война не приемлет полутонов. У нее только два цвета – цвета побед и поражений. Бывший заместитель командующего войсками Северокавказского военного округа, бывший командующий группировкой федеральных сил в Чечне, генерал Константин Пуликовский относит себя к числу тех, кто ратовал за полное завершение войсковой операции. Даже тогда, в августе 1996 года, когда по его приказу в Грозном были блокированы основные силы боевиков, он надеялся на то, что хотя бы на этот раз его уже никто не остановит. Ожиданиям не суждено было оправдаться. Приказ развернуть войска поступил буквально за сутки до начала операции. И такое, по словам генерала, случалось на этой войне каждый раз, когда казалось, что до победы можно уже дотянуться рукой. Всегда это было в тот момент, когда мы завершали какую-то очередную операцию. Вот. Когда бандитам приходилось очень плохо. Вот. Когда доносились крики в эфир, перехват же у нас работал. И когда они начинали в эфир своему командованию докладывать, что у них кончились боеприпасы, что у них вот там убиты там столько человек, осталось столько-то, надо уходить. То докладывают там на установку «Град», у меня остался последний заряд, я делаю пуск, взрываю и ухожу. Вот такие доклады. Они же постоянно, у меня работает перехват. Передо мной лежит лист бумаги, вот еще в начале, к примеру, войны, где, значит, вверху нарисован Дудаев, вот позывной его был Ялта. Ниже его там другие командиры, ниже, до самого низового звена. Все их переговоры мы прослушиваем. Значит, мне каждый час приносят переговоры. Каждый мои радиоперехваты офицеры приходят, докладывают, вот этот кружок вычеркивают, этот уничтожен, он уже не выходит на связь, этот уничтожен, этот. И так добираемся уже до верхушки. Уже я
Просто даже сидя в боевой машине и смотря на эту схему, я уже вижу, что все, уже сопротивление слабеет, слабеет. По словам Пуликовского, самое сложное для военного начальника в такой ситуации сформулировать соответствующий приказ для подчиненных. Какими, к примеру, словами объяснить ротному, потерявшему при штурме высоты или села половину своих солдат, что завоеванные позиции необходимо оставить. Именно после таких приказов в войсках начинали активно циркулировать слухи о предательстве среди тех, кто посылал их на эту войну. Задают иногда и корреспонденты, или просто в беседах с людьми, не было тут предательства, не было ли здесь какое-то. Вот вы понимаете, я как офицер не могу даже у себя в мозгу, в своей голове держать мысль о каком-то предательстве. Тогда мы все, я, мои товарищи, те, кто воевали, мы просто должны достать свое личное оружие и застрелиться. Вот. Зачем тогда это все? Еще один российский генерал Анатолий Куликов, также бывший командующий группировкой федеральных сил в Чечне и бывший министр внутренних дел России. Тогда в Чечне он будет одним из первых, кто еще в апреле 1995 года отрапортует о близости победы. Мы приходим к выводу, что незаконное вооруженное формирование или так называемая армия Дудаева разгромлена. После этого заявления генерала война с так называемой армией Дудаева будет продолжаться еще 1,5 года. За это время сотни погибших, а вслед за их цинковыми гробами вновь будут тянуться слухи о предательстве. Вы знаете, это делалось в самых разных формах. Это делалось и в официальной форме, когда президент, допустим, запрещал там в мае 1995 года, канун, так сказать, летней кампании прямо запрещал применение авиации, это было открыто. Это было и в виде секретных телеграмм, например, 30 мая, даже 31 правильно, мая, я получил телеграмму в адрес, свой адрес и в адрес Грачева за подписью президента Ельцина, где дословно было сказано: применение авиации запретить, причину не объяснять, с 0 часов 1 июня. Стоило очень больших усилий отменить это распоряжение президента, потому что войска уже начали операцию в горах, вклинились на 15-20 километров, уже к этому времени невозможно было поддерживать сухопутную группировку, а они шли по 3 направлениям, поддерживать ее артиллерией в силу известных причин. В ущельях, в горах это делать очень трудно, тем более уже войска на предельной дальности огневой поддержки артиллерии. И без поддержки фронтовой авиации это была верная гибель. Ну, по моим подсчетам, так сам уже анализируя эти 2 года, вот, начиная с декабря 1994 по конец 1996 года, я сам считаю, таких остановок было 8 раз. Генерал вспоминает, что почву для переговоров лидеры боевиков, как правило, искали не через военных. Глупо просить о пощаде у тех, кто загнал тебя в угол и уже опьянен близостью победы. Для этого существовали другие способы. Я не хочу сказать, что за это кто-то имел какие-то деньги или еще что-то, но и отрицать этого не буду. Не буду по простой причине. Конечно, я не верю своим партнерам по переговорам, но один из переговорщиков уже в июле 1995 года, когда мы вынуждены были тоже по решению федеральной власти сесть за стол переговоров, когда Виктор Степанович прямо сказал: хватит воевать после Буденновска, садимся за стол переговоров. Он мне прямо сказал, отвел меня к генератору, к работающему, чтобы никто не слышал, и сказал: вы знаете, один человек, назвал его фамилию, нам сказал: $3 миллиона, и я вам останавливаю войну. Формальную точку в той войне поставили Хасавюртовские мирные соглашения. Оба генерала относят себя к числу тех, кто и тогда, в 96-м, и сегодня считали их большой ошибкой российских политиков на Северном Кавказе. По словам Константина Пуликовского, вдвойне обидно, что за этим решением тогда стоял такой же, как и он, генерал. Пуликовский уверен, что Лебедь не мог не видеть главного. В первую очередь, желание чеченских лидеров сохранить остатки собственной армии. Ее крах означал бы конец и для них. Ведь Масхадов не просто, вот, он прямо мне говорил, что ты мой враг.
вооруженные силы России – это мой враг. Ельцин – мой враг, понимаешь, так? Ваш президент. Вот так, прямо открыто, я не боюсь это говорить вот перед экраном, прямо мне это говорил. Я говорю, тогда о чем мы с тобой, зачем Лебедь меня послал с тобой разговаривать? Потому что Лебедь никогда не брал меня, значит, на переговоры с Масхадом. Он сам с ним разговаривал, принимал какие-то решения, потом приезжал, обычно где-то на аэродроме, возле его самолета, он мне быстро-быстро рассказывал, о чем они говорили, и завтра вот с ним встретишься, и тогда там подпишешь какие-то документы. Вот. Я приезжаю на второй день, встречаемся, мы с ним начинаем разговаривать, я вижу, что половина из того, что мне сказал Александр Иванович, значит, тут не присутствует. Или наоборот, присутствует то, о чем он мне не говорил. Ведь когда Пуликовский объявил ультиматум, а это было согласовано со всеми, в том числе и с Лебедем согласовано, то при очередной встрече с Лебедем Лебедь как бы одобрил и наметил сначала свои планы. Он сказал, вот я приеду, сейчас там ультиматум, мы их дожмем. И потом вдруг резкий поворот. Лебедю нужна была, повторяю, блиц-победа. Я и сейчас считаю, что это вопиющая ошибка федерального центра. Почему она произошла? Потому что практически президент был тогда в силу состояния здоровья отстранен, так сказать, от этих процессов. Все было поручено Лебедю, и Лебедь, пользуясь этим, пытался сыграть свою политическую партию в этом направлении. Последний шанс изменить финал той кампании у военных был в августе 96-го, когда основные силы боевиков под видом мирных жителей проникли в Грозный. Генерал Константин Пуликовский до сих пор с обидой вспоминает, как спланированную им операцию по их уничтожению назвали его местью за погибшего на той войне сына. Старший лейтенант Алексей Пуликовский погиб осенью 95-го под чеченским селом Шатой. И генерал знал, что вернуть его не сможет даже самая яркая победа. Да, он прекратил, может быть, боевые действия на это время, во время Хасавюртовских соглашений. Да, вздохнули солдатские матери всех тех мужчин, кто держали в руки в оружии вот, в этой войне, и с той, и с другой стороны. Но война-то ведь не была прекращена. Она шла все эти годы. Вот, и по сегодняшний день она шла. Вот. По-прежнему убивали людей. И если мы просто, ну не говоря про нынешние вот эти события вот, в Дагестане и то, что сейчас происходит в Чечне, до этого времени, если мы просто посчитаем вот, погибших вот, и лишившихся жизни вот за эти 3 года после 96-го года, то, наверное, это никто это не подсчитывает. Но это, мне кажется, любому разумному человеку ясно, что это очень много. Вот. Это больше, если мы провели ту, может быть, окончательную операцию, вот 20 августа 1996 года, были бы потери, без сомнений. Но мне, как командующему, уже в тот момент, кажется, я бы пошел на те потери, но сейчас бы этого не было. Сейчас бы не было. Вы уверены, что тогда, 20 августа, вы могли их добить? Конечно. Как и предсказывали военные, спустя 3 года российская армия возвращается на поле брани с другими солдатами, но с теми же генералами, которым обещают, что на этот раз остановок не будет. Александр Абраменко, Евгений Лагранж и Владимир Давгаль. НТВ. Северный Кавказ.